Младший сын в доме отчим был неопытен, молод, но манила дорога в путь далекий юнца. Звал, как горы, как море, тайным голосом город, и покинуть решился сын родного отца. Жег мосты за собою, взял при жизни наследство. Ничего, что прощание старика огорчит, ничего, что всю душу он вложил в его детство, ничего, что теперь она кровоточит. Он пошел по дороге с узелком без оглядки, в легком облаке пыли постепенно исчез. А отец еще долго стоял у ограды, пока кто-то не кликнул его под навес. И с тех пор каждый день выходил на дорогу, становился у края, где деревьев ряды, и молился украдкой вездесущему Богу, вытирая ладонью капли слез с бороды. А ушедший мятежник, до свободы дорвавшись, пропускал между пальцев свое серебро, что слезами и потом, родимым доставшись, сохранялось отцом, сыновьям на добро. И когда расточил, промотал, растранжирил до последней монетки наследство свое, голод грянул в стране, перспективы страшили. И пошел блудный сын на работу в наем. Пас свиней у хозяев, сын богатого дома. Напитаться готов был рожками от них. Но ему не давали. И бедою влекомый вспомнил блудный о доме, об отце и родных. Вспомнил с горя, что слуги в доме отчим счастливей, чем голодный и жалкий он в хлеву у свиней. И сказал: «Возвращусь в дом отцовский красивый, поклонюсь и покаюсь пред семьёю моей». И пошел по дороге от свиного корыта, шел оборванный, грязный, с колтуном в волосах. Слабо верил, что дверь ему будет открыта, все же шел без надежды на риск и на страх. Но за тем поворотом, где деревья, вздымаясь, в два ряда приглашали в свою тень беглеца, чьи-то руки навстречу ему простирались, милосердные руки родного отца. Он бежал, задыхаясь, до рыданий волнуясь, полный жалости к сыну, все забыл и простил. Пал на шею в слезах, обнимая, целуя, ничего не напомнил, ничего не спросил. Сын сказал ему: «Отче, недостоин быть сыном, согрешил перед небом, согрешил пред тобой. Пусть наемником буду в доме отныне, управляй сам, как хочешь, моею судьбой». И отец был растроган, дал рабам повеленье: «Дайте обувь на ноги и одежду наять, дайте перстень на руку, знак любви и прощения, закалите теленка, будем все пировать. Бог велик в милосердии, сын пропал и нашелся, уходил и вернулся, мертвым был и воскрес. Возвращением отцу он по сердцу пришелся, в сердце отчим всегда у любви перевес». Повторялись несчетно возвращения эти, этой притчи Христовой не сулилось конца. Но поверите ли, братья, что есть люди на свете, что за блудность сыновью обвиняют отца?